Держаться и добиваться этой цели Поэтому лично я вот добивался результатов с большим трудом а Зато теперь мне это помогает У меня есть те черты характера, которые в жизни не помогают дальше идти вперед Поэтому если даже не будет великих спортсменов Зато будут те люди, которые будут знать, что такое добиваться цели Что такое побеждать А на сегодняшний день это нужно переживает не сложные непростые времена вот поэтому они коснулись и спорта вот, но тем не менее я думаю что все что нам достается мы сумеем преодолеть и преграды и добиться успеха вот так что я вас поздравляю с победой желаю новых побед не останавливаться на достигнутом знаете нужно быть самым амбициозным когда я в детстве хотел быть чемпионом мира никто не верил что это может быть но тем не менее я этого добился Поэтому э, я уверен, что если будете стать перед собой цели, стать чемпионами области, если повезет, то и чемпионами Украины среди своих э, команд, среди других. Ну то есть главное иметь цель. Я хочу вам подарить мяч Лиги чемпионов с э, логотипом Лиги чемпионов, который будет проходить в скором будущем. Может быть, он вам также принесет удачу. Да. Вот, и люди, которые дорожат своим городом, своей историей. А если бы не было таких людей, наверное, бы город столько, столько не продержался. Поэтому мне очень приятно находиться сегодня здесь, специально приехал, чтобы поздравить вас а, с этой датой. Хочу вам пожелать от всех спортсменов нашей страны, потому что я представляю в Верховном Совете именно Комитет по делам семьи, молодежной политики, спорта и туризма, олимпийского а, здоровья. Хочу пожелать вам много сил, хочу пожелать вам удачи, потому что иногда бывают моменты, когда удача очень-очень нужна. И хочу, чтобы ваш город и дальше праздновал юбилей еще 10 раз по 1305. Лет. Поэтому я уверен в том, что та история, которая была у вас, она поможет вам добиваться успеха. И та сила, которая была за эту историю набрана, она поможет преодолеть те трудности, которые сегодня есть и в Украине, и в городе. Для мене велика честь сьогодні тут Алевський, Олевська громада це та громада, яка дала мені думків, яка дала мені вказ. Сьогодні, будучи в Житомирі, працюючи в Житомирі, я ніколи не забуваю і завжди пам'ятаю. Завжди пам'ятаю, що, що звідти і з цим кредитом довіри я прийшов до обласної ради. Хочу сказати, що Олевськ це. Місто дуже працьовитих, талановитих, розумних, інколи трошки хитрих, але дуже гарних людей. Для мене велика честь тут, тут сьогодні на святі 1305 років. визначна дата, але для справжнього, перспективного і міста майбутнього це тільки початок. Той потенціал людський, ресурсний, фінансовий і культурний. говорят о том, что это город ждет большого успеха в будущем. Так что, с днем рождения, Олег!